Выхожу я такой на лоджию, без тапок, блин, некомфортно, плитка-то ледяная. Если бы мне ремонт делал, например, Земсков, мне было бы жутко неудобно. Я бы просто нажал кнопку, увидел, что теплый пол начал работать и ушел ждать, пока он нагреется. Что может быть тупее? Гораздо правильнее, когда ты заходишь, удобно ложишься вот так вот на пол, сразу чувствуешь, что пол холодный, удобно настраиваешь регулятор теплого пола, сразу буквально через 10-20 минут уже чувствуешь, что плитка начала нагреваться, и уже только после этого идешь ждать, пока он нагреется до комфортной температуры. Именно поэтому я в своих проектах всегда располагаю регулятор либо на откосе лоджии, если она присоединена, либо там, где заказчик, не топая лапками по холодному полу, может включить и дождаться, пока комфортная температурка его настигнет. Именно поэтому любой ремонт нужно начинать с Земс-проекта. Запомните, zems.pro. А того, кто вот так делает, просто найдите и депортируйте. До свидания.